Историю мне рассказывала мама. Женщина одна жила в доме. У нее было 2 питбуля. И когда она заболела на 2 недели, никто питбуля не кормил. Она была бедная, и поэтому не могла нанять, чтобы присмотрели. Когда женщина немножечко стала чувствовать себя лучше, она вышла покормить питбулей. Питбули злые, голодные, набросились на нее и съели еду, и начали ее разрывать. Соседи это увидели, начали кидаться камнями, все, чем попало. Но не помогало. Потом едой начали кидаться, не помогало. Вызвали полицию, скорую и команду по ловле животных. 2 питбулей поймали, усыпили, а женщина скончалась от жестоких разрывов.